Всем привет! Мы группа Homesick. пугали. Вот, и, ну, короче, мы вошли в состав э, типа, людей уровня йоды, которые употребляют эти штуки и не кривятся. Как сам концерт получается? Классно, нам э, очень понравилось. Э, такой был полу open air, можно сказать, э, в ангаре. Э, нам больше нравятся, конечно, концерты в каких-то маленьких забитых помещениях, чтобы там был везде вот жара и да, такая штука, чтобы блин, люди битком типа завивались. Там же было очень много свободного пространства, но даже несмотря на это, типа, все было клево. Для нас был значимый концерт, потому что это был первый концерт, который мы играли уже, как Короче, мы бросили такое название трио, и теперь мы играем четвером, И у нас гитарист отдельный, и поэтому для нас это был первый концерт ну, в таком составе. И для нас это было очень важно, и мы... Ну, очень довольны тем, как все прошло. В вашей творчестве спостерегаются нотки э, э, на запись прав творым, как песня. цена. Еще да? вас надыхало, э, кого вы писали эти песни? Да у нас, э, у нас не одна песня, насколько я вроде как припоминаю, у нас песни три. По этому поводу есть. На последнем альбоме есть песня Замкнутый круг. Ну мы просто пишем песни о том о чем мы думаем, и то, что мы видим, и то, что мы чувствуем. Поэтому ну, не было какого-то определенного задания написать песню о том-то, том-то, поставить галочку и все. Просто в определенный момент, э, ну не знаю, в голове или в сердце заработали какие-то ноты, которые отвечали вот за, за печаль, грусть или злость, или, может быть, ненависть. И вот как-то так, так и пишем. Какие у вас надыхают? Ой, очень много. Но есть много разных групп. В основном это Orange County Hardcore конца 80-х и начала 90-х, грубо говоря. No Pronouncer, an Uniform Choice, Ignite, Instead, ну и очень много, короче, Carry Nation. Mm -hmm. uh, в одном из твоих интервью ты сказал, что все твое життя — это пошлика свободы так вот пошек властной свободы надохнуть, тогда на думку, еще свободы празднуют все еще живые своды? Ну, наверное, нет. Это такие параллельные вещи. Она как бы вытекает одно из другого, но для меня это всегда было таким неким политическим выбором. Ну, то есть это политика в отношении одного субъекта какого-то мира вокруг него. То есть, если я взаимодействую с этим миром, ну и в большей части, наверное, я воюю с ним, как-то так получается. И мир этот мне не особо как бы, приятен, как таковой. Вот. То, естественно, есть какой-то другой субъект жизни, который тоже находится на своем месте, но в силу, не знаю, в силу природы и, и развития планеты Земля он обладает намного меньшим количеством способов защиты каких-то, чем, например, я. Поэтому очень многие существо на этой планете хуй, чувствует себя намного хуже, чем, чем, любой из самых печальных людей. Тогда веганский способ жить – это способ гармонии, можно так сказать? Ну нет, это скорее отречение от того, от того образа жизни, от тех норм, которые ну, просто рассказываются нам при нашем рождении и, ну, и в дальнейшем, не знаю, нашем росте. То есть верь в Бога, крестись, бойся того, бойся всего, ешь мясо, без него ты там сдохнешь, ешь то, пей то, не дай Бог ты бросишь это там, для здоровья нужно это, третье, пятое, третье, пятое. А, ну, когда ты начинаешь задавать вопросы, собственно, что происходит в панк-культуре, в культуре ну, на наш взгляд, ты начинаешь задавать вопросы искать на них ответы. И, собственно, наверное, это, в этом и заключается наше понятие, ну, поиск как таковой свободы. То есть свобода – это не просто разбежаться, там, не знаю, спирс, прыгнуть в море, как бы, и быть свободным. А, начинать думать своей головой. То есть, если сказали, что это плохо. Подумайте, а почему это плохо? Действительно ли это так? Нужно делать это обязательно, потому что ты будешь не таким, как все. А я подумаю, зачем мне нужно делать это? Я не поделаю это и пойму, что вроде как ничего не изменилось для меня и для окружающих. Поэтому, наверное, мне это не обязательно делать. Вот как-то так. Нонконформизм. Ну, наверное, да. Mm -hmm. Можно и так. Eh, часто бывает еще нонконформизм прорастает в конформизм. Еще про закоспав варенье. Еще э, ну и переборизоваты и вытащить вся планета за уже никто никого не Это принятный Я думаю, это утопия такая же, как и все, как и все любые какие-то вещи, о которых мы мечтаем. Ну, на примере панк хардкор на любого города, любой страны, мы видим, что люди, которые пытаются закрыть себя в какие-то консервные банки, они Сначала радуется тому, что они наконец-то закрылись, наконец-то ушли от того, что они не любят, а потом в итоге ну, какая-то человеческая сущность выходит наружу, и, и они начинают пытаться перепрыгнуть друг друга, сесть кому-то на голову, кто-то становится более важным и серьезным, кто-то становится слабым или каким-то отшельником и тому подобное. И происходит все то же самое, что происходит в мире, который отмечает. Поэтому я думаю, что такие вещи, ну если искоренить полностью человеческую сущность, вот, которая уже... Ну, огромным количеством лет навязывает какие-то определенные, уже на подсознательном, возможно, уровне какие-то постулаты, не знаю, или столпы такие идейные, или какие-то эмоциональные. Тогда, возможно, может быть, что-нибудь и будет, но это такое. Ну, по запису рынок нашел очень серьезную петрунку в банк и Почему так? Как минимум, потому что зачастую банк аркоркс, они как раз было сказано, люди стараются думать своей головой, стараются не мыслить стереотипами, да, и то, что ты говорил про свободу, то есть это, там, то же самое веганизм. там, это не, даже это не стиль жизни, да, лайфстайл как некоторые говорят, это просто, это просто жизнь, это есть жизнь, ты не отбираешь жизни у других, ты уважаешь всех вокруг, я имею в виду животных, разумеется, у людей есть намного больше, возможности там, и защитить себя и так далее. Ну, э, совершенно уже другой вопрос. Ну, вот. И как раз панк хардкоре очень развито, ну, зачастую, опять же, э, в большинстве своем, типа, развито и, ну, такое понятие, как думать своей головой, а не думать чьей-то чужой. Вот, все, вот в этом мне кажется. Чи я думаю, з хардкор-сцена зробила вегетаріанство да, скорее всего, да. Ну, то есть, на примере э, ну больших групп, которые зачастую в свое время были там кем-то осуждены, потому что они вырвались из какого-то замкнутого круга элитной какой-то тусовки, не знаю. Например, группа Refused. Ну, известный факт, что благодаря группе Refused в школах Швеции э, ну ввели веганские веганское меню в школьных столовых. Ну, то есть это революция ну, налицо. Эм, так, в принципе, в Украине уже на фестах никого не задавали веганским фудкором. Вообще никак? Да, уже, помните, как это было? Но раньше же не было, а сейчас уже каждый, в принципе, положающий себя фест, пусть она ведь в веган футбол. Даже не то, что вы веган, ну, на, мне кажется, главная заслуга вообще всего, что происходит, ну, как, как, как движется и развиваются все эти дела, это то, что слово веган не вызывает уже, ну, то есть, сравнении с какими-то словами из высшей математики или из какой-то физики, слова, которые нельзя понять вообще, невозможно никак идентифицировать, что это? любой человек знает, он может относиться к этому по-разному, но по крайней мере, когда ты говоришь веган или там есть что-нибудь веганское у вас, ну то есть либо говорят нет, потому что понимают, что это такое далекое, либо понимают, что это и говорят нет. Типа, ну суть в том, что уже какая-то победа есть, потому что это уже есть просто. Ну, в головах людей, в принципе. И, ну и остальное дело за время. Mm -hmm. Вы часто, в принципе, продолжаете да, по Украине, ну, да, по ну, да. По ну да, да. Чего, чего не выстачает а, типа, от чего бы хотели. Сыра. Сыра. Сыра и, и да. молочного шоколада. На самом деле всего хватает, Ну, типа там я уверен, более чем уверен, что через несколько лет будет так же самое, как у всех самых лучших странах Европы. И сыры, и там и супер колбасы колбасы сейчас есть очень, очень вкусные. То есть, типа, я не знаю, я... Ну, типа, очень часто бывает, там, предлагают каким-нибудь местоедам, конечно же, они если они рассчитывают на то, что увидите там какой-то вкус мяса там или чего-то еще, то, конечно же, они расстраиваются, потому что это не то, это не то, ну блин. Но и не ну и не бывает нужно и наоборот это. говорят, что вот прям а похоже. а некоторые, некоторые некоторые говорят, что похоже, некоторые говорят, что просто офигительно вкусно, то есть и вот это вот меня это самый большой, кайф. то есть то, что это просто вкусно, это не должно быть похоже на что-то, это просто вкусно и классно и этим можно там заменять э -э, какие-то мясные продукты или что-то еще. он тех же там разных Германиях там сырные какие-то, ну как я веганско-сырные э, пиццерии, вообще нормальное, нормальное дело. Я думаю, до нас это очень-очень скоро дойдет, но э, очень важен такой момент э, и прикольный, о котором там я часто думаю, то что э, как раз вот благодаря э, таким людям, в принципе, как вы, э, оно, в принципе, и дойдет. Ну, то есть, по сути, если никого не будет, кто будет что-то делать, то нифига не, не дойдет. То есть, типа, это я к тому, что я хочу сразу перебить свою же мысль, что О, если подождать, если потерпеть, да, но когда-нибудь потом придет. Это все полная, конечно, херня. То есть, типа, э, там, чувак захотел, там, сделал какую-то там торговую марку крутую, там, не буду называть там Украине. Вот. Делает там колбасу, делает там сосиски. Блин, ну типа он взял, сделал из этого бизнес, причем бизнес ну, достаточно э, там, этическим. Вот. и на этом зарабатывает деньги и делает хорошо там ребятам, которые это, типа потребляют и при этом всем и, там, себе зарабатывает деньги, и развивается, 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 я надеюсь, участвуют в выставках там разных, и все остальное. Я думаю, что это очень круто, это было классно, чтобы ну, таких людей было больше и нужно самим становиться такими людьми. Вот. В этом. Мне кажется, еще нужно к этому спокойнее относиться, потому что ну, нужно осознавать, что Украина ну, только в самом начале своего пути, есть, ну, вот этого развития. Потому что в Польше на любой заправке ты покупаешь паштеты веганские, чуть глубже ну, в больших городах ты покупаешь любые сыры, не знаю это, ну, ну вообще все. То есть, ну, нет вопросов, а чем же мне заменить. Мы, конечно, не задаемся такими вопросами вообще ну, а -а -а. в силу лет уже, сколько мы веганы, поэтому ну, просто ну, в Украине только не хватает еще каких-то определенных позиций, ну, по большому счету. И как такового, ну такой сферы целой, или такого бизнеса, мы говоря, ну масштабного. Люди тогда поймут. То есть, э что этим можно жить, по большому счету. Тогда это возможно, они начнут, перестанут бояться, точнее, вкладывать это деньги и развивать, в принципе, эту сферу как таковую. То есть веганы створят альтернативу, а потом же альтернатива створят. Ну, как показывает опыт, не обязательно веганы делают прям э, ну, какие-то вещи, относящиеся к организму Сколько я знаю, например, вот сейчас модное в Киеве вегана хулигана, там люди держат ее, которые не имеют отношения к организму, и местами даже к вегетарианству. Но делают такое, такое место, как таковое. То есть. И такое место, наличие такого места, это вообще ну, очень хорошо. Я не говорю именно про это заведение, а просто в принципе про все какие-то заведения. У нас в Одессе, например, есть очень крутой магазин от Данти, где тоже держат какие-то обычные люди, какая-то тетенька. То есть я не знаю, что она есть, я не знаю, чем она питается, как она вообще живет, но магазин охеренный, и тут там все у нас купаются, поэтому... На Одессе это классное место для внимания. Это лучшее место вообще для меня. Какие, на вашу думку, наибольший плюс для вас? Я не знаю, я лично отказывался, я не могу сказать, что я отказывался от мяса или там еще что то Я просто стал сначала вегетарианцем, там, сто лет назад, потом стал веганом 50 лет назад. И все, И я не особо спрашивал, я, я не из тех людей, которые... Э, ну, знаю многих людей, которые так, я перестану это есть, значит, я подготовлюсь сначала, я сейчас буду есть неделю в недельку, я там, значит, я не знаю, да, а Да, потом... две жменьки кещу потом буду есть. Так, это я за... мне нужно 4 орешка, сейчас подожди, я 4 изюминки съем, тут виноградика. Ну, то есть мне было похуй. Я просто однажды проснулся, ну, когда я стал вегетарианцем, я слушал вечером группу Goodreadness, послушал их песню Waste, проснулся и пришел, просто маме сказал, я не буду жать больше мяса вообще. А на шо, что ж ты будешь кушать? Или я не знаю, мне все равно. То есть я не думал, чем там заменять, это надо полезно, для здоровья не полезно. То же самое было с веганизмом. Это было, я не помню, какой-то а, да, 2008 год, какая-то осень, начало осени. Я помню, сидел дома и понял, что э, в моей жизни все настолько типа, стабильно и хорошо. Я работаю, я вегетарианец, я там, у меня там какая-то около, около семья, э, музыка и все такое. Как-то все настолько стабильно, что противно стало. И я позвонил тогда, помню... Э Позвонил и сказал, что я, ну, я больше так не могу, я, еще, я хочу стать пригоденным, потому что я всегда знал, что это как бы следующая ступень, и по-любому к этому, ну, наверное, приду. В силу каких-то своих слабостей, там, о, я там очень любил, там, не знаю, какие-то всякие вкусности и тому подобное, я в тот момент не, не хотел там оказываться или не мог, или ну, что-то себе придумал. Ну а потом просто стал реганом еще. И, и как бы не особо думал, и до сих пор не думаю, вообще не думаю о плюсах. Я как таковое и о еде вообще в целом не думаю, я не, ну, не ставлю ее в культ какого-то чего-то мега мне нужного или интересного как такового. То есть, ну, есть, есть, нет, так нет. Ну, я имею в виду какие-то изысканности, там, веганские, типа, навороченные магазины, там, сладости. То есть я, допустим, бываю в Европе, я не всегда даже попадаю в какие-то там петери, поеду. Хотя очень хочется иногда, но приоритеты другие расставляю немного. Поэтому, ну, то есть, плюс я не знаю. Я... из плюсов стандартных, таких банальных, которых э, которые все знают, которые все замечают, которые перестают, даже если плюс мясо есть, э, э, вегетарианцами становятся. Это касаемое здоровье дела то есть все кого я знаю по крайней мере ну все реально все люди которых я знаю которые э, в один момент перестали через какие-то полгода начинают понимать что они забыли когда они там заболели в последний раз или ну то есть не знаю ну улучшение всякого всякого характера всякого рода то есть у меня на, на данный момент есть друзья которые ну не знаю которым там 45 лет э, 40 не знаю там под 50 лет И они только в это в эти годы ну как бы осознали ну как они говорят я, я понял, что во мне гниет гниющие типа такого плана. И, и, и они мне рассказывают о своих переменах, о каких-то физических в своем организме и тому подобное. То есть помимо здоровья, помимо этих всех дел, ну, просто, наверное, такая жирная точка в том, что, наверное, все-таки что-то ты делаешь правильно. Я помню, э, вспомнил, когда ты про песню сказал. У меня mm -hmm. это была песня Bull э, был Finger 3 вот, с клипом, э, который, по-моему, ты даже показал у mm -hmm. вот, и мы тогда действительно созвонились и, и решили в один день веганом. Короче, э для меня веганизм по здоровью мне пофиг абсолютно. По, э там, по еде мне тоже в принципе пофиг. Ну то есть э для меня плюс это просто какое-то нормальное, уравновешенное там эмоциональное состояние. Э не знаю, я понимаю, что... Как, чтобы банально не говорить, там, я не убиваю там никого, ну то есть это просто это нормально, то есть, для меня это стало нормально, для меня поменялось что такое нормально в жизни, то есть там все понимают, что для каждого нормально типа свое, для кого-то нормально носить шубу, для кого-то нормально жрать мясо, для кого-то нормально пить там и молоко и все остальное. Для меня в какой-то момент просто нормально стало по-другому, и я считаю, что так более правильно, более гуманно, более просто когда э, ну, есть такая, мне кажется, такая черта когда ты перестаешь об этом думать то есть есть какое-то время, когда ты ну, грубо говоря, максималистично как-то к этому относишься лезешь во двери, там ссоришься с кем-то кого-то пытаешься научить кого-то пытаешься рассказать читаешь кучу литературы чтобы с собой в запасе иметь чтобы рассказать кому-то там кому-то фыркнуть кому-то там с улыбкой рассказать и тому подобное а бывает такой ну наверное настает у всех такой момент когда ну то есть мы же не разговариваем сейчас э, сколько вы чистите зубы а как у вас вот ну как вот вы голову моете вам вот нравится что ваши волосы мягкие шелковистые и тому подобное мы же просто говорим э, ну о, о том что ну как бы что мы просто, чем мы живем. Это не является какой-то параллельной э, такой линией в нашей жизни, это не является какой-то каким-то, не знаю, идеей фикс или какой-то галочкой определенной. Ну, типа да, ну, как бы мы не обращаем на это внимания. Мы просто заходим в магазин и мы берем те продукты, которые мы берем. Кто-то рядом с нами берет совсем другие продукты. И то есть это, ну, это обычная, обычный ход жизни. Но на, на наш взгляд, ну, уже судя по всему, судя по тому, вернее, что мы веганы, ну, как бы он когда-то стал этот шаг был правильным, то есть ну, прийти вот сюда, в это место, именно я имею в виду по, всем этим делам. Поэтому... Mm -hmm. А группы, которые вы любите, Ignite, Inverience, mm -hmm. Goldfinger, они співпрацюють ну, в США с, mm -hmm. э, с организациями по захисту аппаратуры, вы никогда на не с думали? У нас настолько не развито это все, что mm -hmm. мы... Ну, то есть мы сами никуда не лезли никогда. И никогда, как бы, то есть, если бы, наверное, преду... поступило бы предложение, мы бы с удовольствием приняли участие ну, в любой какой-то акции. Так как в акциях мы всякие больше участвуем, ну, то есть, у нас проходят в городе. Ну, участвовали, участвуем, насколько получается по времени. У меня была история, когда-то я сотрудничал с Петой, ну, в очень далекие годы, в начале 2000-х. Вот. Каким-то был их около индорсером, наверное. Они мне присылали кучу раздаточного материала, кучу всяких таких дел. Много посылок приходило с дисками какими-то, с DVD, с ну, всякой видеоинформацией, фильмы какие-то, плакаты, э, стикеры. Но тогда все это было на английском, я вел переговоры... Фантово говоря, я вел переговоры о том, чтобы все это было... Я должен был готовить материал на русском языке, чтобы это все печаталось и тому подобное. Ну и как-то все это было потихоньку, сколько-то лет, когда у нас были акции какие-то, ну, лежали на столах все, вся эта информация, то есть люди подходили, брали какие-то, ну, кто-то просто на память, кто-то дома переводил, кто-то, кто умел, ну, как бы, более-менее владел английским языком, сразу понимали, в чем дело, ну, помимо того, что лежали и на нашем, на русском языке э, различные материалы, поэтому как-то потом все это так закончилось, не знаю, просто закончилось. А вы, в принципе, а? а? Да, конечно, То есть мы, мы не особо, я, по крайней мере, не особо себе представляю, в чем мы можем быть полезны, грубо говоря, то есть помимо, не знаю, помимо того, что spread the word, типа такого, то есть, но... Ну, это же Да, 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 наверное, да. Ну, то есть мы, мы, да, мы мы в любом случае, да. В майбутнице, в моём случае, Ну, мы особо никогда не планируем какие то вещей, так, надо написать там про... Нет, хотелось бы, наверное, но... Ну, наболит, я думаю, когда-нибудь, ну, то есть... Сейчас, может быть, в этом плане чувствуем себя более расслабленно, не знаю, там, вон вчера или когда позавчера оказалось, что в Киеве он веганские шоколадные мороженое теперь есть, поэтому... Ну, то есть такие моменты ты не особо думаешь о том, как все плохо в мире и все такое, но когда-нибудь... Ну, и после, таких новостей, я думаю, в принципе, писать уже... Да, уже все не будем, да, Ну, как-то... Ну, сыр, не... сыр сейчас, остался. А сыр остался, да. Да, да. да. Вот сыр, когда будет сделан, тогда точно... Пей. Перестанем писать. <laughs> будем жрать. Да, <laughs> жрать и петь. Круто. Дякую что еще раз. Спасибо тебе. Спасибо вам. Спасибо всем большое, что пришли сюда. Спасибо всем, кто поел с нами. У нас ничего не менялось, это микрофон для каждого из вас. Не стойте, давайте охуяем.